Посли ЄС погодились передати Україні прибуток від заморожених російських активів. Про це в соцмережі ікс повідомляє бельгійське головування в раді ЄС. Там наголосили, що гроші спрямують на підтримку відновлення та оборони України через російську агресію. Нагадаю, що ЄС заморозив близько 200 мільярдів євро активів російського центробанку на території блоку в рамках санкцій після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Лідери ЄС планують виплатити Україні відсотки за замороженими активами. Поки що план передбачає, що 90% підуть до центрального фонду, з якого оплачують озброєння для України, а 10% – до окремого фонду ЄС для України. Е, давно мова йде про ці заморожені російські активи, але чи ну наскільки ми зараз заб... наблизились? Наскільки Україна наблизилась до можливого отримання цих грошей? Спробуємо з'ясувати з, з Андріусом Кубілюсом, депутатом Європейського парламенту парламенту литовським політиком і членом сейму Литви 92-19 року і двічі прем'єром Литви. Вітаю вас, доброго вечора! Слава Україні, пане Андріус. Добрий вечір, героям слава. Пане Андрію ну от на практиці давно про це йдеться, про ці заморожені активи. Чи можна говорити про те, що вже найближчим часом ми побачимо якісь конкретні кроки? Україна побачить ці гроші. Ну, отримає на свої рахунки. І про які саме гроші йдеться, про які обсяги з да, ми поздравляємо такий шаг комісії і європейського Союзу, что они это уже делают, но э, все мы должны понимать, э, э, о чем здесь речь. Вы знаете, что э, замороженных активов российских э, в мире есть около 300 миллиардов, и больше, чем 200 миллиардов замороженных в Европейском Союзе, конкретно в самом Брюсселе, где находится э, так называемый «клеринг-хаус», где эти э, активы или резервы российского центрального банка и заморожены. Но э, вся дискуссия э, проходит э, э, в Европейском союзе о том, как сделать так, чтобы Россия заплатила за те убытки, которые она нанесла своей агрессией против Украины. А мы знаем, что таких убытков уже посчитано больше, чем наверняка, чем 500 миллиардов евро. И поэтому суммы вот находятся такие, что денег есть 300 миллиардов, убытки больше, чем 500 миллиардов. А, увы, пока что решение Европейского Союза, оно касается только дивидендов от этих замороженных денег в Европейском Союзе. Это значит, что за год Украина будет получать где-то около 3 миллиардов евро. То есть э, эта сумма пока что действительно не дает нам возможности, ну, как бы, очень э, быть радостными. Первый шаг это хороший, но нужно сделать так, чтобы все замороженные активы, все 300 миллиардов э, евро были бы э, доставлены в Украину, и было бы можно их использовать как для э, вооружения, так и для восстановления э, украинской, инфра украинской инфраструктуры. Пане Андрію, а якщо навіть говорити про відсотки, то е, знову ж таки ну чи це питання вже вирішене, чи ще потрібно якісь додаткові узгодження? Тому що ну там е, от на початку е, місяця е, взяли? Писали західні змі про те, що э, G7, э, лідери Великої Сімки, э, ну, повну, э, повну не розглядають конфіскацію активів. Там це потребує додаткових якихось узгоджень. А якщо говорити хоча б про ці відсотки, про тих 3 мільярди, ну як, як варіант, то це вже питання вирішене чи ще ні? Ну, наскільки ми розуміємо, це вже рішено. Значить, ці деньги довжні якимось образом. попасть в Украину в самое ближайшее время. Это уже чисто mm -hmm. технический вопрос. Но G7, они обсуждают, что дальше делать. Потому что я говорил, что вопрос остается, как забрать все 300 миллиардов замороженных евро. И Соединенные Штаты приняли закон, который, насколько мы понимаем, позволяет им Использовать все российские активы, которые заморожены э, на территории Соединенных Штатов Америки, это около 20 миллиардов евро. И поэтому мы надеемся, что примером Соединенных Штатов Америки последует Европейский Союз. Но это, конечно, займет еще некоторое время, потому что сейчас как раз в Европейском Союзе проходят выборы, значит парламент не работает. После, после выборов в начале июня будет сформирована новая комиссия. І вона продовжить е, е, всю роботу, і я сподіваюся, що все-таки прийдемо к таким рішенням, що е, дозволять Україні отримати от всі ці, е, 200 мільярдов євро, які заморожені на території Європейського Союзу. Пане Андрю, а, а ну от те, що ви сказали вибори, це єдина проблема, єдина завада, бо знову ж таки так само посилаючись на інформацію, яка фігурувала в західних змі. Е, Писали про те, що деякі країни Європи е, побоюються, щоб це не стало прецедентом, щоб ну, в разі, скажімо, порушення ними якихось міжнародних правил гри, щоб так само вони в перспективі ну цей механізм не міг бути до них застосований. От тож, що ще стоїть на заваді можливому рішенню про конфіскацію всіх активів всього пакету. Ну, есть разные аргументы. С одной стороны, вот международные юристы, они говорят, что вообще-то государственное имущество имеет как бы международный юридический иммунитет, и поэтому вот и те замороженные российские деньги, государственные деньги, они как бы покрываются таким иммунитетом, хотя и самые знаменитые американские юристы, и европейские юристы, с другой стороны говорят, что такого иммунитета в таком случае, когда э, страна, как Россия, э, напала с агрессией э, на Украину, что в таком случае э, такого иммунитета нет. И и вот эти юристы показывают пример, как было сделано с деньгами Ирака, э, когда Ирак напал на Кувейт еще в 90-е годы. В начале 90-х годов тогда соединенные штаты америки конфисковали все иракские деньги которые были заморожены где-то в соединенных штатах и там несколько десятков миллиардов это было использовано для того чтобы компенсировать убытки кувейта есть и еще другие примеры то есть но э, вот как раз в европейском союзе пока что э, юристы как бы говорят но ну, это может привести к каким-то плохим юридическим последствиям с другой стороны, есть еще финансисты, которые говорят, что ну, если вот э, Европейский Союз поступит так, заберет все эти 200 или там больше миллиардов евро, так это может дестабилизировать саму валюту э, евро. Э, другие финансисты говорят, что нет, это ничего не изменится, потому что и сегодня уже эти российские деньги заморожены, потому что и поэтому нет большой разницы для международных финансовых институтов, что будет делаться дальше с этими деньгами, потому что они уже заморожены и так, и не было какой-то такой большой финансовой реакции в международных рынках. Конечно, наверняка есть какие-то еще соображения, о которых не говорят громко, но в том числе и то, что вы назвали, что некоторые страны могут бояться, что кто-то может начать вот таким примером пользоваться против стран западного мира. Есть тоже и такие, но ну, неофициальные как бы, рассуждения, что есть большие, большие европейские страны, скажем, так, Франция или Германия, большие фирмы, которых все еще работают на рынках России, и что вот эти большие компании не боятся, что если если вот эти замороженные российские активы будут переданы Украине, что российская власть будет на это отреагировать таким образом, чтобы забирать какие-то активы вот у этих больших фирм, и поэтому это большие, большие компании, большие фирмы, они, они делают прессинг на свои правительства. Все может быть. Но Европейский парламент достаточно, достаточно так ярко высказывается за, за ясно высказывается за то чтобы все эти российские деньги были бы забраны и отданы украине потому что это пока что это единственный путь каким образом можно заставить россию платить за те убытки э, которые э, она принесла своей агрессии Тоді, пане Андрію, ну, для розуміння можливого подальшого перебігу дій. А поясніть, все ж таки, як ви розумієте, чому ну от е, Європа, от станом на цьому етапі, вирішила все ж таки вдатись до цього кроку? Бо ну мова ж про це йшла е, доволі таки давно. Але ще донедавна там це видавалось мало ймовірним, що бодай якусь частину цих грошей ми можемо отримувати складні процедури, там от так, якісь моменти побоювання і так далі. То що переконало Захід, на вашу думку, все ж. таки, все-таки в необходимости этого кроку что это треба сделать. Ну, наверняка, знаете, здесь хорошо, что было это сделано и Я действительно поздравляю, что Европейский Союз, институции там согласились уже с этим, потому что это как бы открывает некоторый путь к тому, чтобы вот и, и, даже суммы побольше были бы. Забраны из этого замороженных активов и отданы Украине. Потому что если 3 миллиарда забираются, ну, я не вижу большой разницы, почему, почему не 30, скажем. Это одно дело. Второе, это, конечно, ваш вопрос, почему так долго? Но, знаете, здесь я не могу как-то объяснить. Если посмотреть, да. вот на. Пане Андрію, я навіть не тому не питання не в тому, чого довго, а що стало такою ну, останньою краплею, що е, переконало все ж таки так. Давайте от зробимо все ж таки от так. Що б там не казав Путін, але от зробимо цей крок. Ну наверняка, багато тут можуть бути. Бо по первых, звісно, вот за ці два роки війни вже э, стало ясно, що та допомога э, со сторони Європейського Союзу. Военная помощь вместе с Соединенными Штатами Америки она пока что позволяет Украине только не проиграть войну, но она недостаточна для того, чтобы Украина выиграла. Теперь мы все знаем, вот помним еще вот те несчастные там наверняка полгода, когда Соединенные Штаты Конгресс там вообще стоял на грани того, чтобы ну что вообще мог не принять какое-то решение. Конечно, это заставило и Европейский Союз но был э, более внимательно начать смотреть так что тогда делать какими деньгами можно э, помочь Украине если скажем там Конгресс вообще-то не примет какое-то решение поэтому вот это наверняка подтолкнуло к тому чтобы ну сделать хотя бы такой шаг есть и и, и вот можно э, можно и найти информацию почитать в каких-то газетах э, скажем financial Times писали недавно что проходят обсуждения о том, что все-таки нужно решить вот проблему вообще-то финансирования военной помощи Украине на более гораздо, больш, с гораздо больш, большими объемами. Mm -hmm. И вот если если есть, ну как бы вот там юристы или финансисты там они осторожно смотрят на на то, чтобы конфискировать, конфискировать вот эти замороженные российские активы, тогда обсуждаются и другие варианты. И, и мы сами в парламенте тоже много об этом говорим что в таком случае нужно использовать тот пример который был создан еще в начале пандемии, когда европейский союз когда понял что пандемия это значит что закрывается вся экономика и последствия могут быть очень и очень болезненными впервые вышел на финансовые рынки и брал кредит очень большой на имя Европейского союза, то есть долг Европейского союза. Это было впервые сделано вообще-то в истории Европейского союза. И этот долг был где-то там около 800 миллиардов евро. И вот сейчас появляется дискуссия, что нужно решать проблему, как финансировать военную помощь Украине, что, может быть, надо идти как раз на повторение того же ЦАГа, того же, того же инструмента, который был сделан во время пандемии. Потому что вот по нашим подсчетам и что мы говорим в Европейском парламенте, нужно понимать, какова военная помощь, если ее измерять финансовым, финансовыми мерками, какова помощь нужна для того, чтобы Украина начала бы побеждать над, над Россией, эта помощь должна быть в год около 100 миллиардов евро если пересчитать вот вооружение и тому подобное, а в прошлом году общая помощь со стороны Запада, военная помощь Украине, была только на уровне 40 миллиардов евро. То есть надо в половиной раза большую, большую, более великую помощь давать Украине, и для этого нужны финансовые ресурсы. И вот либо мы забираем российские деньги, І ці деньги для допомоги, либо ми е, самі йдемо в долг, беремо в большие кредити, і тоді е, з цими кредитами ми фінансуємо Україні. Почуто, дуже дякую вам за роз'яснення, пане Андріус, е, і дякую за розмову за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і. За це рішення з боку Європи теж дякуємо Андріус Кубелюс, депутат Європейського парламенту, литовський політик, член сейму Литви в 92-19 роках і двічі прем'єр-міністр Литви в 99-2000 та 2008-12 роках пан Андріус обіймав цю посаду.